Осенний ветер гуляет, по веранде листья гоняет. Как оно посыпалось, только поспевай ловить. Вот и полетели, полетели последние листья. Скоро зима. Летят один за другим. Вот он шорох падающих листьев. И это самые последние цветы. Все уже замерзло или отцвело, а клематис все равно цветет. Вот и нам так же. И этот цветет, не сдается, по стене дома ползет, крадется. Вот какой молодец. Он в лагу все уже голо, все облетело. Разве что иногда с холма что-нибудь залетит. Голо и пусто в болоте. Одна сосна нисколько зимы не боится. Такая же зеленая, как весной. Мне иногда кажется, что она и зимой продолжает расти. Времени не теряет. Пруд, как окно в Нарнию. А это безвременник. Нашел место и вылез. Не успеет отцвести, однако. А это хочу показать, что получилось из 2 чашек. Ну, я их делал, когда показывал изготовление чашки. Крутил, точил, ручку прилеплял. В общем, долго думал, что с ними такого сделать. Покрыл их зольной глазурью в качестве эксперимента. И они получились довольно неплохо. Все лето прожили на огороде. А сейчас, наверное, пора им возвращаться домой.